Какие из актуальных артистов вот соответствуют такому описанию? Человек с пулей в голове вот сейчас на сцене. Оксимирон, Скриптонит 100%. У Скриптонита не то, что пуля в голове, блядь. Скриптонит — это человек с динамитом в голове, которого он сам поджигает, подкуривая, блядь. Это всегда 1000 противоречий. Это тебе может нравиться либо не нравиться, но то, что это звучит ебать мой хуй как коряво, но круто, я в этом вижу очень много. ITL. Види, опять по пенсии гуляю, блядь. Уже большие артисты. Флэшбэки Дудя сейчас происходят. Да. Оксимирон, ATL, Скриптонит. Да, прикинь.